Все. Короче, смотрите, ребята, зашел тут случайным образом. Кэтзилла. Прикольно, пацанчики, смотрите, чем занимаются. Свой логотип, режим работы. До 20 часов сидят тут. Задротят в этих. ИП Сергин, ВН. Кто у нас? Кто ИП Сергин? Здравствуйте. Здравствуйте. Так, точка, вот это что у нас, интересно? Это QR-код для оплаты. Да? Все, супер. Сейчас я буду QR-кодом пользоваться. Смотрите, я вот, кстати, я раньше тоже любил поиграть в игрушки компьютерные. Вот. И зашел парням, хочу какую-нибудь игрушку выбрать. А так, парни, ну, давно занимаетесь, да, походу? Это сами придумали вот это вот эмблемчик? Это директор уже придумал. Директор? Магазин сам работает уже 1,5 года. 1,5 года? И что-то успешно, нет? Да, По-моему, уже 2 точки открыли. 2 точки открыли. 2 точки, еще собираемся 3 открывать. Смотрите, какой. Это кто такой? Я такого не видел еще. Это Гац из аниме Берсерк. Ну, вот, это стендовый вариант. Тут у нас детишки бегают и... Оторвали руку Да. ему, короче, да? Но у него меч как у этого, с этот, как его, Final Fantasy 7. Помнишь, у него было у Клауда вот такой Да, большой? у Клауда большой меч. Большой. А это вот- Этот меньше, по-моему, даже. Не, он по идее больше. Да? Да. У Гатца меч больше, чем Клауда. Да? Да, Так, ну убийца смотрим. вроде называли. Да, смотрим. Что у вас, бэушные джойстики еще продаете, да, по-моему? Бэушные джойстики новые есть. Кстати, сколько PlayStation 5 джойстик стоит? 8490 новый. и Так. БУ 6999. Так, а вот такой белый контроллер сколько стоит? 2199 это начало. Ну, четверочка, плоечка, да? Ну что, берут? Да, берут. Всякие розовенькие. От цвета зависит вот этот и вот этот цвет? А, нет, от цвета не зависит. У нас все Пофиг, на да? цвете, О, газдилы какие. Вот это что такое? Это аккумулятор для джойстика Xbox Series. Ну и подходит также на вановский. А, вот это ихний кабель, да? Это кабель microUSB. Сколько подходит стоит, кстати? 250 рублей. 250 рублей. Видите, как демократичные цены. Вот. Правила торговли, тут все дела. Так, что здесь у нас? Здесь у нас есть Опа. игры на PS5, термопасты для PlayStation 4, но также на ПК тоже подходит. Кстати, мне надо тоже, наверное, термопасточку. Это, кстати, MX4 Arctic, хорошая термопаста. А есть еще вот HDMI премиум 2.1 поддерживает 4. Сколько стоит, подожди-ка, сколько стоит такой кабелек? На 1,5 метра 1500, на 3 метра 1899 и еще на 5 метров есть. Там уже 2199. Ну, нормально. Это премиальный, реально 8К, да, тянет? Да, 8К тянет. Прям это 4К, стопудово, да, толстый, все четко. 120 Гц и так далее. Так, ну вот эту я возьму, наверное. Сколько стоит эта камера? 2 грамма 799. Так, ну это над этим мы подумаем. У меня где-то есть термопаста, кстати. Так, я пришел совсем за другим. Ну ладно, посмотрим, может у вас игрушечки есть. Так, а на самом деле чем занимаетесь вообще? Игры вы торгуете или еще? Занимаемся подписками PS Plus, приставками, играми, также чисткой PlayStation 4. Возим компьютерные комплектующие под заказ, приставки. Так, теперь, короче, вот по этим поподробнее, потому что у меня еще PlayStation Plus у меня слетел, и я ничего не могу, короче, играть. Ну, работаем мы через Турцию, то есть у нас есть подписки, можем оформить все виды подписок, PS Plus Essential, Extra, Deluxe, ePlay. Оба-на. То есть... Да? Че, парень тоже веселый, тут улыбается. Здравствуйте. В общем, давай тогда за место какой-нибудь игрушки я лучше подписочку оформлю, потому что я хочу поиграть. Сколько ценник, минимальный ценник подписки? Если вы хотите онлайн играть, то... Да, я хочу онлайн играть. Essential на 1 месяц 1799. 1799. На Один 3 месяц прошел, и все, и я потом опять, да? Без ничего есть остаюсь. на 3 месяца 3000. На 3 месяца, на год можем оформить. С год сколько стоит? 6899. Это год рубись там, и все игрушки там в Да, и комплекте. гораздо дешевле выходит, чем каждый месяц, например, обновлять. В общем, кто в Якутске там маленечко этим, ну это как матершинное слово задротит. Задротит. Короче, кто занимает, кто геймер, короче, вот обращайтесь, ребята, я их номера оставлю, наверное, здесь. Пусть звоните, им докапывайтесь. В общем, я что зашел, там мне надо было в другое место, а тут просто зашел, думаю, у пацанов спросить. Вот, смотрите, у них как тут прикольненько все. Вот эта штука крутая. И я себе решил выбрать игрушечку какую-нибудь. Вот. Душная же есть, да, у вас? Да, у нас в наличии, получается, смотрите, огромное количество
У нас получается, смотрите, большой ассортимент БУ игр, которые стоят Это гораздо большой, дешевле. это большой ты называешь А? ассортимент? Ну, довольно крупные, потому что многие из этих игр уже нигде не достать на физическом носителе, потому что они больше на PlayStation 4 Да. не выпускаются. И вы можете в наш магазин пройти и... Так, ну что, первый, купить. Андромеда, да, что я тут смотрю? Да. Mass Effect, ребят. Mass Effect Andromeda. Ну это вообще вот. наикрутейшая игра была, помню, несколько частей было у нее, и вот это последняя. Да, Долго-долго они там ее рожали, короче, насколько я помню. трилогия. Да, это вот завершающая какая-то часть. Ну тут, по-моему, как далеко вы готовы зайти, ребят. Так что, Да, очень интересная сюжетная игра, много поклонников. да, BioWare вообще крутые вещи делает, как бы. И там сюжет такой, вот этот N7, вот этот вот, ихний корабль, или что такое. Ну, вообще, на самом деле, это целая вселенная такая. Персонажи там все колоритные. В общем, Mass Effect, мне некогда играть, короче, в Mass Effect. Теперь дальше, вот это, насколько помню, эта девушка там бегала, там Да, паркур Mirror's Edge это туда-сюда. игра про паркур. Продолжение первой части. Очень популярная игра была в свое время. Вот вторая часть вот это вот вышла, получается. Темные, обрети свободу. Очень интересный геймплей, там нужно прыгать, паркурить по стенкам. Как Я, в по-моему, Принц Персии. чуть-чуть играл в нее, Да, короче, она, очень ну, мне не интересная. зашла, как бы. Да, такая. Вот этот вот у нас, ребята, смотрите, полностью на русском языке. Death Stranding. Да, шедевр Миядзаки, Death Stranding, очень популярная игра, большой резонанс вызвала. Запрещено для детей, ребят, потому что там он, получается, вот этот чувак вот носил в каком-то таком переносчике, носил ребеночка, Да, короче, да, доставщик. Типа доставка пиццы, только за место пиццы был вот ребеночек у него там в какой-то капсуле. И Очень- какой-то, да, и какой-то там, насколько я помню, там какой-то мир такой странный был, какие-то сущности там, что-то. Рельефы карты, ты, получается, несешь груз, он может переворачиваться, Да, там да, физика этого груза нужно Да, аккуратно нести, и вот чтобы смотрите, не уронить. какие тут персонажи. Да. Прям реалистичный вот этот чувак, это какой-то актер, насколько я помню, и вот и пригласили там актеров, и вот такие вот девушка, вот как будто сейчас только заплачет, у нее такой вид. Ну это круто. Ну сколько она там, 1000 с копейками стоит, насколько он сказал, 1800. Да, 1800 рублей. В общем, на пацанов я оставлю номера, звоните им, если кому эти игрушки понадобятся. Короче, у вас 3 версии Death Stranding есть. Infamous, ну это старая игра, как бы. Не знаю, кого она заинтересует. Раньше она бесплатная, у меня подписка была, Да. насколько я помню. Это как бы у всех эта игра есть. Все в нее играли. А тут почему-то красным тут написано, а тут черным. В чем прикол? Ну да ладно. Такой дизайн. Да? Да. Вот, GTA 5, если кто еще не поиграл. Премиум Edition. Премиум? В чем заключается прикол? Премиальности. А, Открой, ну, может, там внутри какая карта крутая. Там, скорее всего, ваучер был, который истек. Да, вот. карта есть. я тебе Есть говорю. карта, да, и ваучер был. Вот он, скорее всего, закончен уже. Что но- такое ваучер? Ну, на какой-либо игровой код, который что-то дает в игре, там, валюту, вот, например, в игре, или что-то, все, или понял, оружие. понял. Да, но он, В общем, я скорее как бы являюсь подписчиком, есть такой канальчик такой небольшой, называется магазин Дэнди. Еще у меня вот старые времена, когда мы в Дэнди играли спокойненько. Вот, кто-то там ходил там по гаражам, ну я и по гаражам прыгал в принципе, но больше я играл там Дэнди, потом у меня Sega была, а потом что у меня, PlayStation появился первый, ну а потом я в армию пошел, как бы. Far Cry 4, ну после этого как-то я пришел там с армии, уже так сильно не играл в игры. Но осталось вот этот вот Far Cry, я помню, когда первый вышел Far Cry, прям первый, я специально ходил под нее, видеокарту покупал. Еще здесь магазин был «Виртуальный мир», где, помнишь «Виртуальный мир»? На Поленина, короче, сейчас там этот бургер, вот этот, Бургер Хит. бургер, там Black Бургер, короче, Black да, Burger, и вот да. Far Cry была первая часть, вышла там просто офигенная игрушка, не знаю, сейчас вставлю сюда, наверное, найду, именно как вода там реалистичная была, Мгм. прикольно. И Ну, мне, Far Cry- мне пришлось, короче, покупать видеокарту именно там шейдер в версии второй, короче, чтобы эта вода у меня вообще там появилась. Да. Иначе меня не пускали, короче, туда. Far Cry вообще культовая, вот и вторая часть вообще Да, культовая. ну вот очень это уже красивая. сейчас, я не знаю, по-моему, какая-то сейчас новая вышла. Где-то покажи на PlayStation 5 Far Cry новый. Far Cry 5 и Far Cry Primal, Пят- по-моему. Пятый есть? Нет, у нас только 4. Пятого нет, но... Так, ну ладно, дальше пойдем, ребят. В принципе, у меня сейчас я разбавляю контент, как бы связь чуть-чуть глюканула, там все видео, которые я должен был залить, в принципе, есть. Вот, но вот это вот за эту игрушку, как бы я маленечко смотрел, про рыцарей туда-сюда. Видите, Викингов, самураев. Там да, вот эти- смотрите, они все вместе тут сделали. Тут такой крутой рыцарь
С булавой, смотрите, такой по башке получить тогда, не дай бог. Там идет викинг, Викинг идет с топорищем, смотрите, и самурая. Они на катанах, на мечах основаны, в масках красивых, их вот этих демонических демонов. Там очень много классов. требуется наличие доступа в интернет. Это Меня? именно для сетевой. Это именно для Для сетевой, сетки, чтобы да? PvP-шиться. Там А другими- тут другими сюжет драться. есть, да? Да, сюжетная кампания из Ну вот 3. это, я за нее смотрел, тут вот эта вот сама тема, короче. Все мы смертны, лишь немного живут вечно. Немногие живут вечно. Короче, Цой жив, ребят. Поэтому немногие живут вечно. В общем, я вот этот вот, наверное, все-таки пока положим здесь. Может, еще что-то выберем. Так, Assassin's Creed Odyssey. Хоба. Ну, по-моему, это тоже какое-то крутое, короче, полностью на русском. Прям чувствуется, что что-то тут внутри лежит. Очень много часов, очень огромный мир открытый. Да, у меня есть Троя, по-моему. Или как-то там какая-то лежит у меня вот Одиссея. Открой, пожалуйста, может там внутри что-то интересное. Вот это тоже, да, что-то внутри лежит. Что-то какая-то буклетик какой-то, книжечка. Ладно, нету карты крутой. В общем, Ассасин как бы высасывает из пальца одно по одному, грубо говоря. Бегаешь, одни и те же телодвижения. В общем, теперь дальше. Firewall. Это типа, короче, какой-то типа стрелялки, да? А, VR еще можно поиграть. Да, это PlayStation VR. шутер. Tribus. А, это для VR, короче. Да, это игра для VR. Это для VR, прикиньте, ребят. Многопользовательская, насколько я помню. Можно там вообще жестко там посидеть, там по сетке с кем-то там. Ну, круто, ребят, круто. Это проходим. Так, Ричи Кларк, это чисто для ребеночка. У меня, кстати, она есть в самой. Ну, как бы я когда-то ее скачал бесплатно. Она у меня, по-моему, есть. Или она у меня есть на физическом носителе. Не помню. Но прикольная игрушка такая, вот этот робот там прикалывается постоянно. Да, такой больше там для детей. юморок конечно, там да. такой. Я так ее не прошел, короче. Даже я сам в нее играл, и я ее сам не прошел. Потому что, ну, просто там куда-то не смог допрыгнуть, что-то такое. Ладно, теперь дальше. Little Hope. О, Dark да, Pictures. в студии Dark Pictures они делают очень интересные такие Так, игры, что это такое? похожие на Detroit Become Human. Это как фильм-игра. У тебя быстрое решение дается на ответ. Подожди, это, короче, извините, я перебью. Как интерактивное кино. Я, короче, эту игру играл, она Down называлась. Как это? Тоже такая же? Until Dawn. Until Dawn, да? Until Dawn, The Quarry, это все от вот этой студии. Вот сейчас игра новая The Quarry. Quarry, да? Они разные сюжеты, такие более жуткие такие показывают. Нет, я вот каких-то эту игру маньяков. как-то оно назывался, что-то такое, тоже вот такая игра, короче. И там сюжет такой был у нее, то что какие-то шахтеры, короче, там застряли, короче, и от голода он начинает сущность какую-то превращать. Да, Как эта игра да, называлась? Да, вот. Как эта игра называлась? Я помню, о Или чем. Down, там тоже они в какой-то дом пришли, там потом разделились, короче. Until Dawn. Until Dawn так и Да, называлась? Да, по-моему, да, Until Dawn это и есть. Как-то перевод такой, интерактивная тема, блин. Кстати, это что, тоже на русском? Ну-ка, вот эту игрушку, пожалуйста, посмотрите, сколько Полностью стоит. на русском языке. Да, это тема, потому что мне этот формат вообще зашел. Парни, посмотрите, сколько стоит. Да, Так, Bloodborne. 1890. Да, кусается-то на. Ладно. Bloodborne, смотрите, ребята. Эксклюзивная игра только на PlayStation. Да, Нету это- ни на ПК, ни... Я в нее играл, я помню, как я на мост там вышел, и там какое-то такое тело, короче, здоровенное, мне как потом разметелило. И пришлось мне научиться, короче, драться. И там души, прокачка туда-сюда, пока я не прокачался нормально, более-менее, я не смог играть. Да, Souls-like игры, как и Dark Souls, это Да, тоже... это наикрутейшее. от Миядзаки это, тоже. это хит, это вообще хитяра. Но это на мне не надо, короче. Это я уже играл. Я не буду по новой начинать. Вот Них у меня тоже есть. Или Нох. Кто-то Нох прочитает. Них. Какой-то. Он должен был быть этим. Как его? Ну, японцем, а лицо-то европейское. Да, Ну, в да. игре там европеец. Европеец, он Как- всех тут как в фильме разэтывается. «Последний самурай», то есть. Только смерти познается путь истинного самурая, ребят. Ё-моё, давай откроем, что там внутри, может там какая-то красота какая-нибудь лежит. А, ничего нет, просто диск. Ну, крутая игра, короче, как бы тоже она в теме. Такая Рубилова. Так, Drive Club. В свое время он, короче, был этим. Насколько я помню, короче, там графоний такой был, они там гордились, что они это создали. Но я в нее начал играть и как бы понял, то, что она какая-то маленечко туповатая, что ли. Ну, короче, там управление мне не понравилось вообще. Не для продажи, видите, отдельно. Поэтому не продается, а как бы просто стоит на полке и все.
Так, 17-й год, FIFA. Ха. Кто хочет, ребята, FIFA 17-ю возродить, опять вспомнить свои эмоции. С переводом, смотрите комментаторы. Все там. FIFA 17. Ну, это уже давным-давно уже, там мы уже привыкли, короче, там травку видеть какую-то, там их лица крутые. Вот, Need for Speed Rivals Complete Edition. Ну, это крутая игра. Я в нее на ПК, короче, играл. Вообще прям супер графон специально там выкрутил на полники. Там у меня на несколько раз вылетала, короче, игрушка эта. Ну, крутая игра. Rivals. Вообще, крутейший. Не знаю, PlayStation может. По-моему, PlayStation такую графику не может, как комп. Поэтому. Ну, она крутая, короче. Она 6 дополнениями идет. Ну там всякие могут быть, да, там, потому что там, видите, внутри 6 дополнений. С полицейскими там я что-то гонялся, короче. Ну, прикольная игрушка такая. Прям скоростухи там, прям. Вот, Call of Tхульху. Call of Tхульху. Вот это. Ктулху, блин. Короче, прикольный такой хоррор, блин. Погрузитесь в безумие. Ну, ё-моё, блин. Не желаешь в безумие погрузиться? Так, частный детектив Пирс отправляется на уединенный остров, короче. Dark Water. Чтобы расследовать трагическую гибель семейства Хокинсов. Вся семья, короче, умерла, прикиньте. Вас ждет знаменитая вселенная Лавкрафт. Лавкрафт, этот он вообще, он маленечко такой, а вот всяких таких чудовищ рисует. Там, видите, он сидит, а там рядом чудовище проходит какое-то непонятное. Ну, прикольная игрушка, короче, я бы ее, в принципе, рубанулся. Но субтитры на русском только, поэтому, ребята, я вообще разучился читать, короче, не хочется читать мне. Так, теперь Anthem какой-то. Anthem. Что это такое вообще? Ну-ка, открой, пожалуйста. Насколько я помню, я играл в него очень давно, правда. Прикольно, железные вот такие коробочки бывают, прям коллекционные какие-то вещи, да? Anthem. Что-то, короче, про какой-то космос или что. В общем, я не знаю. Кто знает, там в комментариях напишите там. Крутая игрушка, не крутая. В общем, ставим назад. Так, Soulstorm теперь. Продолжаем дальше. Ух ты, нифига себе. Soulstorm это продолжение этого, что ли? Эбби. Вот The World вот этого. Но я так и не смог ее поиграть, потому что там привет, пока, там follow me, блин. Иди за мной, там вот это все в таком же двухмерном виде, короче, все продолжается. Платформе. Должен спасти там своих вот этих вот безмозглых созданий, которых там используют на консервы там или что они там делали. Да. Открой, давай посмотрим, она такая коллекционное издание. О, да, смотрите, вот прям 3D-шная такая тема, смотрите. Да, это специально, это именно только у нас вот это... Датабук такой, ну... Это, кстати, ребята, тоже, кто, вот у меня много подписчиков, которые с России, может, кто коллекционирует, да, многие коллекционируют, смотрите, это необычный диск, он это вообще вот четкий, прям, смотрите, ребята, я очень бы сам, смотрите, какой, кто-то может портаками заниматься, вот так вот может себе набить на груди, там, как Нилетто, там, все себе, прикольный такой портак он сделал, прям, ну, тут нету 3D, вот тут 3D, прям, вот это вот, ну, это четко, ребят, давай откроем, посмотрим, что это такое. Если бы мы знали, что это такое. Так, ну тут в принципе все. Диск есть один и коробка зачетная, короче, ребят. Да, коллекционная для кто коллекционирует, есть люди, которые... Вы не думаете, то, что я тут это самое, что-то тут кого-то рекламирую, просто сами. Может, кто-то там реально коллекционирует. Это как бы тема такая, ну, кто-то получает удовольствие от этого, реально. Вот раньше как марки там коллекционировали, кто-то может диски коллекционировать. Не знаю, ну к парням звоните и узнавайте по ценам. Back 4 Blood. Deluxe. Да, Deluxe. Это, короче, тоже там зомби, там рубят этих зомбиков, там всяко разно, со всех сторон они прут, блин. Там отбиваешься как можешь. Да, тоже открой, пожалуйста, тоже что-то в железе. Вот такие вот коллекционеры издания, наверное, неплохо. Так кому-то на день рождения какие-то дарили. Это прям блестит, но, кстати, да. Это, видите, надо иметь специальное оборудование, чтобы именно так покрасить вот эту жестянку. Это вообще четко просто. Это реально кто-то заморочился. Да, еще какая-то книжка есть, смотрите, код там. Ну, это уже потрачено. Ты, если ты бы этот код в начале бы твоего диск был бы, ты бы мог бы там оружие какое-то крутое. Да. Зомбаков их там долбить просто. Вот, допустим, смотрите, вот пулемет аж на. Пулемет Калашникова, блин, ручной, блин. Поставил на треногу, долби их там. Ну, это игра, так скажем.
Вот у кого свободное время есть, там с детишками посидеть там и так далее. Так, теперь пошли у нас, давай PlayStation мы пока оставим, потому что потом отставим пока. И вот эти вот будем дальше. Battlezone какой-то, вот смотрите. Кибертрак какой-то, только танк. Это для VR игра. Исключительно. Чисто исключительно Да. VR-ка. Ну, по приколу, наверное, я не Как знаю. в танке там У меня у сидишь. друга есть VR, кстати. Я к нему приходил, там маленечко посидел, у меня там башка заболела, короче, но я сказал, ну нафиг, блин. В общем, не для меня этот видео. Как управляешь там Да. изнутри, вот тут показано, вот там VR у тебя будет ощущение, то, что, ну, как ты Ну, сидишь круто. в танке, там управляешь. Да. Мне пофиг, я в танке. Да. Есть такое. Так, диснеевская Да. дальше. Давай, сам доставай уже. Ага, вот это вот, кстати, игрушка, да, вот Kingdom Hearts или Hearts. Ну, у меня по-английски была всего лишь 4 в школе, поэтому, да, вот такие вот персонажи классные. Прям я люблю вот этих вот все персонажей, вот этих вот анимешных. Они все такие со своими, как это называется-то, характер. А, вот смотрите, тут получается тема такая, то что тут совмещен аниме формат. Вот видите, вот анимешный вот герой стоит, да, вот видите, вот такой. Вот анимешки, и тут какого-то хера Вуди. Да, да. Вуди какого-то бока он там образовался. Вот они вместе с Диснеем, короче, как бы две вселенные в одну объединились. Ну, такая мультяшная, потешная игрушка на самом деле. Если она еще на русском языке, то вообще четко. Ну, давай посмотрим. Есть она, что написано? Да, она на английском. Субтитры-то полностью, хотя да. бы есть? А, тупо. Да, тупо да, на английском. Только на английском, да. Так, что у нас дальше было? Ну, в общем, игрушка такая, как бы классная. Kingdom Hearts вообще просто. Так, вот это вот я раньше, помню, рубился. Это переводится World Rally Кубок. Мировой кубок по ралли. ВРК. 10-й. Не знаю, это какого года, короче, он, но игруха вообще. Вот смотрите, это, кстати, Toyota Prius. Это Toyota Vitz, только он Ярисом сейчас стал называться. Это Vitz, они вот так вот кузов оставили вица и напичкали его всяко разно, там поменяли этот двигатель, это слабенький, там воткнули какой-то супер крутой, и, короче, на нем летает. Вот я сейчас ставлю, наверное, вот здесь вот, как они пролетают, там подлетают, там вообще, ну, у него с глушителя там стреляет, там и прочее, 10-й, короче, нормальная игруха такая. Это можно перенести, кстати. PlayStation, я не знаю, 4 он передает, не передает эти эмоции, но... Вибрации именно? Нет, вообще сам такой, я помню, там, Грави, там я слышал в наушниках, когда играл, такой Грави, там, летит там, он тебе говорит, вправо, влево, там, поворот налево, поворот направо. Открой, пожалуйста. С 3 лет можно играть, ё-моё. Во, видите? ВРК лайвстрим. Можно вот зайти вот сюда и просто смотреть, как в реальном времени, короче, эти все по Австралии, там, летают, короче. Не знаю, работает это, не работает этот QR-код. В общем, сканируйте там. Ну, крутая игра, короче. Теперь что там дальше? О, теперь Tomb Raider, по-моему, я увидел там. Да. Ну, вот это вот, конечно, на самом деле, эта игра прям 20 лет они доят эту Ларочку бедную. Полностью на русском языке. Да, полностью на русском. Square Enix выкупила. Еще Crystal Dynamics, они, короче, друг с другом. И Square Enix, зная от кого выкупать, короче, выкупили. И вообще нормальная такая игруля получилась. Давай посмотрим, что-то она... Ну, Такое тут, красивое. да, смотрите, типа... 20-летнее издание. Да, Ну. типа, короче, типа книги сделаны. Это железо? Нет. Картон, да? Ну да. Картон. Это картон, но как-то прикольно вот эта текстура. Да, текстурно очень сделан, фактурно так очень приятно. Да. Еще есть какая-то блеска тут, смотри, не знаю, увидит, не увидит. Это стилистика, как бы якобы Старой это какой-то, книги да, какой-то. как сокровище Tomb Raider. Да, это Под игру прикольно, сделано. да, она очень Как типа иероглифы тут написаны. Ну это тоже коллекционная Коллекционная вещь, как и Да, предыдущие, да. В принципе, к парням обращайтесь, можете выкупить этот как бы лот без разницы. Я думаю, вы отправите же ее почтой по России. Ну, Артбук тут есть, давай по-моему, с внутри. первого, давай с первого, потому что это уже одна из О, этих. да, давайте Вот смотрите, посмотрим. как они все это рисовали, такая красивая. Лара, 20 лет, тут все по-английски может. Ну, в принципе, еще Google переводчик все это переводит, поэтому Да, Google объектив приложения, Да. просто направляешь камеру направляешь, и все он переводит. все переводит, это все, блин, без проблем. Так, хоба. Тут такая по всяким там заброшенным домам она ходит там. Вот покрывало какое-то тут. Ну, вот некоторые, вот как у нас Путин сказал, в 3-м поколении ваше жилье, говорит, вам уже принадлежать не будет, и вашей семье тоже. Поэтому тут то же самое было. Вот смотрите, она. Это старая, помню, Лара, вот это вот у меня была первая часть, я в нее играл на PlayStation, когда она вышла. Это вот с нее вот это вот прикид. Я тогда еще научился нырять, как не просто спрыгнуть в воду ногами вниз, а прям нырять.
Я вот это вот научился, там зажимаешь какие-то клавиши. Кто так нырял по красоте, сразу лайк ставьте. Это что такое? Что-то она тут отстреливается у Да, кого-то в пасть. внутри чуть-чуть. Да. Ну это артбук, короче, они хотели такое сделать, но, видимо, не реализовали. Да. Как память вообще о моментах игр самые такие. Да, вот, ну прикольно. Кто-то вот, допустим, вот, скорее всего, у меня из подписчиков кто-то есть, кто любит порисовать. Просто посидеть, порисовать, нервишки успокоить. В принципе, это можно нарисовать вот такую Ларочку, красавицу. Или вот она сидит такая. Лара К, видите, ЛК так прикольненько нарисована. Тут, Прям у нее все форма. тут еще там. пишут автора, вот может быть кто-то заинтересуется, может тоже нарисует и когда-то попадет вот в Да. какое-то 20-летнее издание какой-либо игры или 10-летнее. Да, к ним туда на сайт куда-нибудь отправят, в этот Square Enix. И вас увековечат. Да. Оба, вот видите, обезьянка. Но тут она на лицо не похожа совсем. Ну, грудь какая-то неестественная на самом деле. Таких грудей я пока что еще в жизни не видел. И такой живот тоже не видел, чтобы вот именно такой пресс был одним-двумя квадратами большими. Это что такое? Ну да ладно, как бы у кого свои фантазии, там вот тема такая. Не мне судить, это творчество. Понимаете? Ну, раньше было, я помню, с детства я черепашку ниндзя всегда своей рисовал. У меня, конечно, не совсем красиво получалось, но рисовал. Сейчас уже дети тупо сидят, короче, в игрушки играют на телефонах. И пофиг им на все, блин. Вот. Так, дальше что там? Ну, красиво. Вот эта текстура вообще красиво вот нарисована. Прям, видишь, как туман, вот это все, вот это. Какой-то такой, ну, четко. Красивая прям она такая. Где-то по каким-то, блин, скалам лазила, морда вся поцарапана, блин. Но постреляла там в хер вот туча людей, поубивала, короче. Ладно, дальше перелистываем. Вот там вертолет даже дальше летит. Боевой не какой-то там. Да, ну вот такие вот картинки. Давай дальше. Ну круто, артбук такой довольно-таки. Вот тут в анимешном стиле выполнен, видите. Тоже по приколу. Ну да, как мультяшный такой были. Да, вот тоже кто-то так какой-то стиль вот Как будто такой есть. Тарантино, как это Да. криминальное чтиво. Да, у меня там дымятся пистолеты, вот только-только отстрелялась. Здесь тоже как-то анимешечка, тут она тоже в кого-то пальнула и стоит такая. Невозмутимым взглядом, как будто так и должно быть, да, ребят? Ну как так-то? Блин? Кого-то замочил и просто вообще ноль эмоций. Ну да ладно, это шутки, конечно. Тут тоже прям с двумя пистолетами. Какой-то волк, блин. Какой-то неестественный. А это, по-моему, египетский бог. какой-то. Египетский бог Да, вот какой-то. эта полусобака, которая... Да, кстати, вот эта вот тема, вот эти все, по всем игрушечкам, кстати, парней я сейчас, наверное, заражу, я им потом ссылочку скину, пусть вот в таком формате снимают. По приколу же сидеть, что за дрочь-то просто сидеть, игрушки играть. Поснимали там игрушечки туда-сюда, кто-то заинтересуется, обзорчики делать. В принципе, аудитория расширяется, вот это я не знаю, что тут какой-то прям эпик происходит какой-то, прям вертолет там падает уже там, какой-то самолет там кусок оторвало, блин, тут какое-то ветрище. Ну, она такая динамическая, кстати, игра. Сейчас я спрошу, сколько она стоит, может быть, реально, потому что я ее не доиграл. У меня вот этот отрубился, этот аккаунт, и все, я не смог ее играть, короче, эту игру. Но надо посмотреть, сколько она стоит. Может быть, я тоже ее прихвачу. Давай, перелистываем. Тут целая толпа там сидела. Ну вот, смотрите, кто-то вот так вот живет, вот такой дом красивый. Вот видишь, 2500 ребята стоят, так что обращать. Даже 3 почти рубля. Ну чисто за коллекционное игра, издание. ограниченное Да. издание. Изначально, когда его покупали, она там тоже нормально так стоила, в принципе, я более чем уверен. Я не знаю, как бы сколько коллекционные издания стоят. Но я не коллекционирую это дело, поэтому как бы для вас, ребят, кто там, 20-летний, вот эту вот в честь 20-летия сделанную игрушку можете приобрести вот у парней. Отправят вам все как положено. Но состояние, конечно, вот это чуть-чуть маленечко закоцано. Ну вот это вот сама. Да, ну есть вот моменты. Как бы не знаю, ну коллекционное издание как бы имеет ценность свою. Да и как бы самому рубануться в эту игрушку было бы неплохо. Вспомнить, так скажем. Ну и что, последняя игрушка. Легендарный. Вот, да, файтинг. легендарный файтинг, ребята. Iron, что-то там, The First of Iron, что-то там было такое. King of Iron. PlayStation VR еще можно поиграть. Можно comparable, это то, что... Да, поддержка да, идет. поддержка Compatible. PlayStation VR, да. Представьте себе, можно даже еще рубануться в этих, в очках, короче. Круто. Я вот сейчас помню, вот этот был, Хачи.
Хихачи, по-моему, звали вот этого главного злодея, вот этого, вот, который электричеством там всех. И вот этого вот, блин, как его звали-то, блин. Я даже хотел, у меня Партак, короче, хотел его, который ему выжгли там на его плече есть такой Партак, короче, я по примеру его Партака себе сделал, Партачок там один армейский. Как-то его звали, этого, блин, вот этого пацана, блин, Кейджин, как, блин. Короче, все позабывал уже, 7-я часть, у меня была 3-я часть, Tekken 3, когда я PlayStation покупал. В Tekken 5 много я играл, я помню. Да, Я забыл уже название. Tekken 3 именно я играл, Tekken 3. Он такой прям самый четкий был, там еще такой деревянный был товарищ, как-то его звали. Деревяшка такой, Буратино, блин. 1000 VIP поинтсов каких-то. Ну, видите, тут. Ну, это чтобы персонажи, скорее всего, либо скины Ну, покупать. видимо, да, потому что он, наверное, когда ты его играешь, там 5-6 персонажей открытых, остальные надо там проходить туда-сюда, Кто-то открывать. образы, либо там скины на костюмы на разные. Да, там их множество переодеть есть, их там. чтобы по красоте Да, все было. да, по красоте, чтобы кому-нибудь там напинать, блин, по голове. Так, давай, Little Hop, сколько она там стоила, вот эту вот. И вот эту мне, пожалуйста. И For Honor, конечно. Да, вот эту обязательно, я вот эту хочу поиграть, потому что я вот этот формат кино мне очень понравился. Интерактивное кино такое. Да, если тут еще полностью на русском, да, Да, вообще полностью на чётко. русском, Это да, просто и- вообще вот такой лайк. Просто времяпрепровождение просто офигенное будет, я более чем уверен. Более чем уверен, что вот именно вот этот момент, видите, тут какое вылезло зубами. Не знаю, но я стримами не занимаюсь, как бы это очень долго и очень дофига времени занимает, как бы. Стрим один записать, это там, я не знаю, гигабайт сколько. И вот For Honor тоже я как бы, ну, хочу просто, пусть лежит, вдруг когда-нибудь у меня появится время рубануться. Может быть, с пацанами поиграю у себя там на работе, притащу плойку. Да, почему бы нет? Чё, почему нет-то, если да. Все, давайте, короче, оформляем. Все, парней, дай кулачок. Спасибо большое, до Хоба, свидания. давайте, Приходите пацаны. еще. Ну, как-нибудь рубанусь я с вами тут PlayStation, если еще зайду. Ну, навряд ли. Ну вот, у них тут свой стенд. Видите как? PlayStation, вот это вот. Наикрутейшее. А, это получается... Сейчас ты кому-то оформляешь эти, да? Да, меняю почту и оформляю покупку. Оформляешь покупку ребятам, да, которые вот сейчас кто-то приобрел вот этот аккаунт и сидит дома, да, потихонечку. Но это же лучше, чем, допустим, диски покупать, правильно? Потому что, грубо говоря, по цене одного диска ты покупаешь годовую подписку через... А сколько она не накроет нам медным тазом это все дело? Мы работаем через Турцию, так что, скорее всего, нет. Ну, то есть, пока русскую карту не привяжут. Ну, видели сейчас, что происходит, то что... А, пока русскую карту не привяжет. Да, пока русскую карту не привяжете, все будет хорошо. То есть, если попытаетесь это сделать и оплатить какую-нибудь покупку, то сразу в отлет. Вот лед. Ну, в общем, свои нюансы, все это вы объясняете, да? Да. На этом вы, короче, нормально тут двигаетесь, получается, да? Ну, если шарите, то что нет-то, бля? Кстати, вот, Red Dead Redemption 2 недавно я тоже снимал, что у меня такой диск есть. Я никак не могу поиграть, ни вот эту не могу поиграть, ни вот эту не могу поиграть, короче, времени нет. 2 диска лежат, блин. Начал играть, короче, ну прикольно, там по снегу, там, снег прикольный такой был там. Ладно, ну тут еще у парней есть игры. Да, Nintendo Switch, вот у нас есть фигурки свитчевские. Джилл Валентайн из Resident Evil. И что стоит? Ну-ка, удиви. Джилл Валентайн, она стоит у нас 5600. 5600 именно, да? Она Да. как бы уже початая, да? Уже бэушная получается. Не, новая. Новая? Она не распакована. Не распакована. Ссылочку, да? Вон Так. есть Элли, она стоит из Last of Us Part 2, эксклюзивная. Это, Да, вот она. Она для стендов, она не для продажи, именно эксклюзивная, оригинальная. Last of Офигеть. Us. Да, сейчас Last of такие- Us это вторая часть, вот это, вот она, Да. вот она. Ну, Элли, которая там маленечко последней, вот этой части, она маленечко там переобулась, так скажем. Была нормальной, потом стала маленечко лесбияночкой. Это как бы, это ее проблемы, так скажем. Ладно, вот это что такое, кстати, прикольные какие-то диски, я первый раз такое вижу. Это что-то маленькое такое, Switch. Nintendo Switch. Есть она вообще у вас тут, это сама по себе это? Сама Nintendo это. Switch, да, у нас вот Сама. продается в наличии справа. вот пришла. Что это такое вообще? Я ни разу не видел. А, нифига. Ты как вообще? А есть, допустим, бэушные или все они новые? Новые. Это все новые. Все И что вот новые, такая да. штука стоит?
34 990, да? Да. А ты что, это последняя нинтендовская какая-то разработка, да? Это как портативная такая приставка, как Нет, PSP, помните У раньше? меня были? PSP была, а была Vita. Да, вот это как PSP, только именно это игры выпускаются от Nintendo, там вот все игры эксклюзивные, типа Короче, Mario, ее, это- если ее сейчас скроешь, это все уже, да, получается, это уже. Как обзорнуть ее нельзя, да, получается? Или можно? нельзя, это абсолютно... Вы запа- сами, запакованная ребят, новая. да, вы сами, короче, новая ребята, вот запаковка. обзорните, пожалуйста, это очень интересная штука. Чисто для, допустим, ребенку подарить, да? Да, да. Если очень хочешь, удобно. чтобы он, если он хорошо учится там туда-сюда, почему нет? Да, почему нет? Но это лучше, допустим, если у тебя есть достаток в семье, там, подарить ребенку вот такой Nintendo Switch, да? И вот игрушечки, да? Они на каком, на английском, да? Не, на русском. Все на русском. Все на русском? Да? Большинство. Ну, на русском. ну, Ну давай, вот, допустим, первый вот этот возьмем. Я вот реально, Mortal Kombat, Mortal Kombat 11. Комбат 11. А он может там, допустим, два свеча вместе с тобой, короче, вот так рубиться. Конечно, можно. Ну как вот Да. эта тема уже это была-то, да? Да, да. Есть дополнительный контроллер, то есть на одном свече можете вдвоем поиграть. На одном свече Да, и то вдвоем. есть как экран его ставить, как... Нет, вот как, допустим, у меня свечи есть и у тебя свечи есть. Мы так вот рубануться Так, можем? Так тоже можно. Так Да, тоже Да, можно? многопользовательские игры. Но ему тоже такой же диск надо, да? Получается? Или Ну нет? да, нужно, чтобы игра вторая была, соответственно, второго человека. Либо этого Лицензионная. свеча можно как-то, типа, как кастнуть на монитор. Она, у нее Он кастит на монитор? Да, в комплекте есть док-станция, она подключается к телевизору. То есть и можно, как стационарная приставка становится. А, все, и ты, короче, как этот, пользуешься вот этой планшетиком, как Да, джойстик. да. И Ну, вдвоем смотрите, можно играть. Combat 11. Сколько, кстати, диски стоят? Ну-ка, Цены удивите. разные, Там от 3000 до 6000. 3 рубля, грубо говоря. 3 рубля. Хоба, Switch. Первый там, 11, да? Это что такое, бейз? Что-то, ну, блин, отражение у меня. Блин, отражается, короче, все. Баязетта, вот эта вот крутая какая-то девушка была, Биазетта. Она там что-то еще жестко там всех разносила, я помню, что-то такое было. Прям рубилово такое. Это отдельный вид, короче, этого называется. Битэмап или как это называется. Это, короче, жанр, когда просто ты выходит одна вот такая вот худенькая девочка с какой-нибудь там пистолетами, блин, и начинает там валить столько там народа. Ну, прикольно вот это. Это чисто свечевская тема, короче, ниндендовская, по-моему. Вот, тоже ниндендовский. Hello. Hey, Борг, вторая часть. Hello Neighbor, это игра Neighbor. такая про соседа, так сказать, в дом ему вломиться. Ну, такая полухоррор. Да, это, кстати, вот, в принципе, более для детей, наверное, вот это все-таки приставка, что это как поощрение их хорошей учебы. Да, но Я на более самом деле чем не уверен. только для детей, так как тут есть вот игры, как вы уже заметили, Mortal Да. Kombat, Hogwarts Legacy, вот Да. недавняя, который вышел. А, вот по Хогвартс, да, полетать Джон там на Роулинг, метле да, туда-сюда. вселенной по Гарри Поттера. И прям хороший, прям графоний на ней, да? Конечно. У нее прям хороший графоний. Да. На уровне чего графика здесь? Ну, я вам не могу сказать, потому что все-таки это Уровень чего? портативная- Уровень портативная чего? версия. PlayStation 4? Да, Уровень PlayStation 4 графоний. да. Да? И он тянет вот это маленькое железо, тянет PlayStation 4, Но грубо они говоря. все равно урезаются как-то, Ну, но незаметно они это. оптимизированы. Оптимизированы, да, под них специально. Hogwarts Legacy. Ну это чисто просто где-то реально. Чисто вот к ребенку прям. Или где-то там на вахте там рубануться, там потратить там 200 тысяч на эти игрушки и посидеть там на вахте, блин. Ну, допустим, много ребят, которые у меня вот есть, подписчики, они на вахте сидят. Вот что ему, вот, допустим, 100 тысяч у него есть, блин, думаю, что купить-то, блин. Купить этот Switch, купить игрушечек, да? И Да. рубиться. Ну, Прикольно они же. в основном и берут Nintendo Switch OLED. Да? Он, да, удобнее. Вот вахтовики все-таки берут. Да. Да, кстати, вот ребята, которые играют вот на вахте, вот такую тему, я вам сразу всем лайки ставлю, ребят. Потому что это реально круто. Я считаю, что вот эти продукты именно имеют место быть. Это чисто целая, как это, короче, Субкультура. да, субкультура, короче, это очень много людей задействовано, это рисовать надо уметь. Вот смотрите, допустим, вот у них Witcher, Wild Hunt, ё-моё, Ведьмачочек 3, рубануться, блин, милое дело, если у него еще графони там кучерявый свич. Я просто не играл, я не знаю, как он. Не, графики все оптимизированы, и вы даже не заметите, там все Не подтормаживания, ничего не будет. Это вообще четкая игра, прям я обожаю вот это Witcher. Это самый... Так, ну тут еще клиенты пришли. В общем, 4-я плоечка, резидентика, 2-й, 3-й, 4-й.
4. Call of Duty новейший Modern Warfare 3. А, вот этот, который наикрутейший, да, который Да, последний? да, сейчас, да, с новейшим. Тут 2 диска должно быть, по-моему. Next Gen график, все дела. Edition Cross Gen. Да, Call of Duty сейчас выходит только... Он тоже только с интернетом? Да, то нужно будет оформлять турецкий аккаунт. Ну, мы можем с этим, конечно же, вам помочь, если у вас нету. Ну. И оформить либо цифровую версию, либо вот на физическом носителе вы у нас можете А, приобрести. и потом поиграть в Секира, да? Да. Так, Мафия. Вот Мафия четкая, кстати, трилогия, да? Давайте я сейчас я маленечко расскажу вам, ребята. Я маленечко расскажу. Я играл, короче, в первую и во вторую. Мне вторая прям зашла, прям. Я еще в 3D версии играл. Особенно по-русски там все. В общем, 3 игры в одной. 1900. Это получается 3D. трилогия, 3 игры. Сколько? 3? 3690. 3690. Да, вот видите как. 3690. Ну тут смотрите, ребята, PlayStation 5 игра, допустим, вот FIFA. Новейшая. Футбольный клуб PC, 24, какой-то новое, что-то они. Это самая последняя FIFA сейчас, 24. Это они сейчас уже перестали FIFA называться, сейчас ФК, да, называется? Да, FEC, да. FEC, футбольный клуб. И что вот такая вот игруха сейчас стоит? Ну-ка скажите, пожалуйста. 7150 на пятую, на четверку 6999. 7000 рубасов. Ну. Тоже ей надо интернет, надо аккаунт, да? Да. Или нет? А, кстати, вот этот Switch, он работает? Без интернета работает? На картриджах Ну, можно на картриджах, либо через интернет, у них там свой магазин есть, Nintendo. Ну, как PS Store. Ну, но они так не делают, как эти, да? Не надо там российский аккаунт туда-сюда. надо. Надо тоже эти костыли, да, всё? Да, да. И также Да. с Xbox тоже. Ну вот еще, смотрите, Assassin's Creed Valhalla, последняя часть. Тоже Assassin's Creed на том же... ну, все почти то же самое, только персонажи поменяли, короче. Да, Да. грубо говоря. UFC 4. UFC 5. О, новый финалка тоже. последняя, да, 16-я? Да. Ё-моё, у меня 15-я лежит до сих пор, я ее, короче, как один раз ее включил, и все, и больше после этого я не включал. А уже 16-я часть. Но я фанат 7-й части, поэтому как бы я 7-ю часть просто, 3 раза проходил, и там столько еще секретов осталось. Mortal Kombat первый, которая Kombat. перезапуск. Ох ты, нифига. И что они сделали? Перезапуск вселенной полностью получается. Вот это я не знал, ребята, нифига себе. Да, это они перезапустили чё вселенную, там? это сюжет, ну, временные линии, так сказать, связанные с... Больше не бог. Да. Вместо него Рейден больше не бог, его переобули, да, уже? Да, теперь огненный этот. Ё-моё, ну то я не знаю, короче, надо будет как-нибудь посмотреть, свободное время будет, посмотреть вот Mortal Kombat 1 именно за эту игру. Интересно, что там. Диабло вот вышла тоже, кстати, какая? 4-я? Diablo 4, да. Вот На это вот. английском языке она у нас. Ну, блин, вот на это. русском. На русском, да? Полностью? Это третья у нас, да. Третий у нас на английском, а вот четвертая у нас Да. с озвучкой. А прям с озвучкой туда-сюда, да? Ну это на 5. На 4 тоже есть. На 4 тоже есть? Ну я первую часть проходил, короче, 1, 2 и 3 я проходил. Да, оба-на, Next Gen, Ну, Мультиген. часть, если что, это больше уже ММО-РПГ. Морг ПГ, да. Ну, Уже чисто... Не, ну это то все равно RPG жанр, как... Ну я помню, короче, у меня была вот, мне больше всего понравилась вторая часть Диабло, Диабло 2. Я просто там шел, там прокачал этого самого крутого дядьку и просто ходил, всем раздавал, короче, прям в лоб подошел, бах-бах, и все. И тупо вот так долбил, короче. Не стрелял там где-то с кустов, луком, а тупо топором самым Да, там здоровым. друид был, паладин. Да, какой-то вот такой был. Но сейчас они чуть-чуть пересмотрели это все дело. Вот, так, и где-то он тут был, стоял. God of War, Рагнарёк. У меня есть God of War первая. Ну, точнее, вот это, где он там недавно я показывал. Так и не прошел, короче, ее. В общем, ну что тут еще? Еще раз, Диабло какой-то коллекция. Вот она, Диабло, кстати, мы про нее и тут заговорили же, смотрите. Да, тут есть... Вся коллекция, вот она. Это DLC идет, получается. Это если просто Diablo 3 у нас. А, это до нее дополнение, Да, короче, это Reaper всякое. of Souls. Ну, по-моему, он идет уже вместе с дополнением. Это и игра, и дополнение. Вот Red Dead Redemption 1, что ли? Или тоже дополнение какое-то? Это первый. А, это первый Red Dead Redemption? У меня вот второй есть. Первый он раньше был эксклюзивом на Xbox 360. А потом его назад вернули, да? Да, вот теперь он на PlayStation 4 вышел как ремастер. То есть, Вот видите как. Ну, у парней тут есть кое-какая коллекция, так что обращайтесь. В принципе, номер вот здесь сейчас прикреплю, или там в этом, ну, комментарии там, или как это, как их там, короче, под роликом.
Вот FIFA 23. Фифу кто-то рубится. Мафии. Вот тоже мафия, вот она трилогия, про которую мы говорили. Или нет? Да, все верно. Она трилоджи, вот написано. Да, Trilogy. она и с ремейком, и с ремастерами двумя. Прикольно. Киберпанк вот тоже, смотрите. Я до сих пор его не играл, как бы я даже не в душе не знаю, что это такое вообще. Советую вам Да. пройти, если не играли. Не, времени вообще категорически, короче, нет. Может, я на работу притащу PlayStation, буду там рубиться. Но это не точно. А то там я, блин, вообще домой не попаду потом после этого. Метро, Exodus. Кстати, крутая игрушка. Прям Next Gen, последняя графика там. Прям кучерявая игруля прям. GTA 5 даже на PlayStation 5 есть. Чуть-чуть, наверное, все-таки графоний они там по кучеряве сделали. Наверное. Ну все, в принципе. Вот последний какой-то Need for Speed есть. Unbound. Тоже они вернули вот эти вот дурацкие вот эти вот всякие вот эти вот. Мне не понравилось, да. Они уже к этому приходили, какая-то часть была. Что вот всякими вот этими. Карбон, по-моему, назывался. Какой-то вот такой стиль вот этот мне не понравился. Вот этот пестр слишком ярко вот это вот. Не понял я. Зачем так делать, короче. А вот NFS Head тоже. Но Speed, короче, они Need for Speed, это дуэт уже сколько частей уже все сбились с счету, блин. Я вот последний, который был у меня, это Rivals. Вот я Rivals последний играл, и все. И на этом я закончил. Больше я уже не знаю, что там дальше выходило. В общем, как-то так. Ладно, с парнями буду прощаться. И так уже видос записался тут на приличное время. Так что давайте, короче, парни, расплачусь сейчас за игры. Вот. И путь дорожку. Это не мое. Где мои игры? На кассе уже я уже. А, все, Evil West, это что-то новое что-то пришло? Или тоже бушки? Battlefield 20. Это бушки, да? Это бушки. Да. А, бушки, кстати, у вас почем бушки? От 1000 до 4. Что, прям реально Да. PlayStation 5? Вот Да, это Evil West сколько стоит? Вот пока мы здесь. 2,990. 2,990, ребят. Evil West. Тем более еще, может, у вас есть какой-то на обмен, может, вариант есть? Может, вот подписчики свяжутся с вами? Трейд-ин есть такая тема. Трейд свое отдаете, что-то добавляете и покупаете, или как? То Типа. есть приносите старые игры, получаете скидку на новые и приобретаете новую игру. Можно. Со скидкой. Короче, вот у меня, допустим, есть вот мои игрушки, да? Которые вот Last of Us, когда я его пройду, Red Dead Redemption, могу к вам принести, да? Да, И, грубо говоря, поменяться. Да, Ну, примерно по цене, и либо еще добавить, да? да. Либо еще даже вы мне можете доплатить. Наверное. Если у вас игр больше наберется, то, конечно. Так, Lost. Последний аргумент. Judgment. Последний аргумент. Кого-то в тюрягу хотели посадить. Какой-то детектив. Обвиняемый прямо в зале суда называет место, где находится тело убитого. Да, Sega сделала. Смотрите, ребята. Я думал, они давно уже ничего не выпускают. Оказывается, выпускают, да? Да. Сколько такая игруля стоит? Это что-то новое ваше бэушное, да? Она у нас 1900. Уже столько много игрушек вышло на PlayStation 5, что ли? Нифига себе. Уже 2 года, по-моему, PlayStation 5, да? Да. 2 года? Да. Сейчас в основном 3 года. даже 3 года. Уже 3. Вот, например, 2000 стоит. 2000? А, Вот, например, Mortal Kombat 1 и UFC 5, они выходили только на старшее поколение приставок, то есть PlayStation 5 и но. так далее. Стерлинг какой-то. Стерлинг какой-то. Воист. Steel Rising. А, Steel Rising, а? Да. А, Стерлинг читаю. Древняя Франция. Да, смотрите, какая воинственная барышня стоит сейчас, там всем люлей сейчас продырявит всех вот этой вот. Какая-то у нее вот этот, как это? Они же там тыкали-то. Как это? Сабля. Да? Сабля. Тыкают, которые. Мне это же не меч, это сабля. Это больше на рапиру походит. Ну, или рапира, блин. Вот эти вот. Ну, какая-то она тут, что-то тут вообще, она, блин. Все по-русски, по-английски, непонятно. А, тут надо смотреть вот здесь какой язык, да? Помнится, здесь какие-то такие специальные сноски были. 225 гигабайт минимум. Ну, что-то крутое, короче. И вам постоянно вот так приносят что-нибудь такое, вы их выкупаете, да? Да. И потом Всё верно. чук-чук-чук-чук, и с ними меняетесь, Угу. как вариант, да? Да, конечно. Типа вариант... Либо вообще игры покупаем. Да.
Ну, просто выкупить можно. Да. Почему Выкуп нет-то, да? работает. Вот так это работает. В принципе, интересный магазинчик я зашел, ребят. Все у них, вот видите, кто тут. Я Грут, говорит. Да. Продается, кстати, вот в наличии есть две фигурки. Да? Круто, да. Ты что такой Грут стоит? Ну-ка, скажите. 4,99. 4,99. Его можно в руку брать? Он не Да, развалится? конечно, вы можете Ну-ка, он брать. что-то он делает? Погоди-ка, он что-то шевелится, по-моему. Им можно шевелить, он полностью подвижный. Да, вот. Ну, Любую покажи-ка. позу можно принять. А, присесть может, да? Да. Ну-ка, посади-ка его, этого товарища. Он же там должен под березкой, типа я устал. Прикольно, ребята, вот видите как? Четко. Будет у меня на заглавке стоять, по-моему, вот этот Грут. Хотя нет, тут больше интересные тоже есть. Всякие другие фигурки есть интересные. У меня камера четкая прям. Офигенно фоткает. Улыбается типок. Ну какой-то молодой, по-моему. Он там, по-моему, этот был взрослый. Вот Вот эти. Кратос R3 тоже у нас продается эта фигурка. Вообще четко. Ну вот это реально, ребят, кто, вот, допустим, увлекается, почему нет, поставить просто на полочку. Прикольно же. Ну вот кто-то, может, кайфует от этого. Но у меня чуть-чуть другие увлечения, поэтому как бы я уже давно отошел. PlayStation есть, еще бэушные PlayStation есть. Бушные бывают, да, бывают. Бывает, Да? но PlayStation 5 у нас новая. Да? Зачастую, да. Ну вот эти Ну, все. в основном. я бы это сказал, всё новое, да? 99%. Ну, если что, у нас вот Steam Deck есть бушный. Что это такое? Давай заснимем Э, пока. Что такое Steam Deck? Ну, это как вот этот вот? Приставка от компании Steam. О, То есть что-то, одна ну-ка, из давай лучших куда-нибудь. компаний, которая занимается компьютерными играми. Steam Deck, да? Да. А чем у него там Засевший. какой формат этого? Ну, Тоже диски туда ставят нет, или это что? он, получается, подключается платформа игровая Steam. Ну. А, все понял. Да, да, Короче, да, как я- компас, скачиваешь тут Windows внутри, Да, Или он, чё? по сути, есть комп, грубо говоря. который вот с вентилятора вот тут нюхаешь вот этот, я недавно смотрел, он говорит, запах этого, запах Steam Deck'а. Ну, да. Вот специально кто-то это даже какой-то какой-то сейчас новое слово вот этого запаха какой-то есть в этом. Ну, в общем, он сейчас пока не заряжен, но... Ну четко, я уже да, четкую штуку вижу такую, прям очень удобная штука. штурвалище То прям. есть даже киберпанк хорошо идет на ней. 56 тысяч у нас, да? 56 рубасов, да? Да. Ну вот, ребята, это чисто, короче, накачать игруль туда, да? Да, и- Терабайтный этот берешь и потом ну, короче, как комп получается. да, Можно, допустим, игры накачать уже дома, да. Ну, там, всякие где есть разные. интернет, можно Да. везде Накачать, короче, игр, и вот с этим Steam Deck'ом где-нибудь сидеть, Мгм. нормальный день, на вахточке там, балдеть. Да. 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 Плюс он еще тоже Причем как, все не как он, отказывая. да, он как комп может и простые файлы тянуть, фильмы смотреть. Ну да, можно. Экран у него четкий, да? Да, там... LED там, не LED. Ну, Да, здесь IPS. хороший экран. Есть еще Steam Deck получше, получается, ну, в такой упаковке. Это OLED-версия, то есть экран более насыщенный, красочнее. Но. И этот у нас где-то на терабайт был. Уже Ну, внутри у него терик там, да? Да. Ну, он Ну и можно переносной все равно подключать туда, да, перекачивать туда. Так, у нас Типа как флешки можно же. переносные носители, да, вроде можно было подключать. Ну понимаешь, да, про что? Да. Чтобы оттуда перекачать это туда, это сюда. Да, да, да. Ну, по сути, Да. это тоже тот же компьютер, только в виде геймпада. Ну четко. Все, еще раз. Обзорчик вот такой вот у них логотип прикольный. Вот его поставим, наверное. Godzilla Game Store. Ну прикольно, кто-то замутил это. Мне бы тоже бы какой-нибудь свой сделать логотипчик прикольный. Такие дела. Ну и я сам. Это что, настоящий? А? Нет, это Искусственный. бутафорный. Да, ну прикольно, прикольно. Ладно, все, ну все, короче, сейчас я расплачиваюсь за эти на кассе. Пойдем. Все, парни, пока. Расплачусь за них и все. Пусть лежат, жрать пить не просят, потом еще что, назад вернем, продадим, обменяем. Вот как-то так. Всегда я люблю, почему я люблю физический носитель, потому что его всегда можно обменять, всегда можно продать. В общем, вот эта тема. Я не люблю вот эти цифровые копии. Но кто-то на цифру перешел. Вот, кто-то все-таки перешел на цифру. Но я все-таки механический носитель более понимаю. Ладно, все, расплачиваемся и по домам. Вот парень объясняет, что у них какая-то бонусная карта есть. Короче, они все вам это объяснят потом, когда вы по номеру телефона вот здесь им позвоните. Либо к этому номеру что еще привязан? WhatsApp, телега? У нас есть Инстаграм, у нас есть... На номере, на номере.
По номеру вашему мы просто оформляем бонусную карту цифровую, которую вам не нужно ничего платить. Вы покупаете товар, и вам начисляется один бонус как 1 рубль. И потом их используете один к одному до 50% от покупки. А бонус как вообще насчитывается? Бонус насчитывается, получается, один бонус это 6 рублей покупка. Ну, один к 6 получается. Один бонус это 6 рублей. Ну, всяко, да, все, я понял. 6 рублей потратил, тебе один бонус дали. Ну, это четко, что, оформляемся, если бесплатно. Тем более, вот сейчас вот эти 2 игрушки. Вот, 2 игрушки прикуплю, и нормально будет. Единственное, нужно ваше имя покупателя, ваш телефон. Да, все четко, сейчас все оформимся. Угу. Кадром как бы маленечко пошел с парнями попрощаться. И говорю, вот, дочки, вот про кошечку есть, игрушечка такая. Смотрите. В 2022 году ей дали какую-то Indie Game of Year. Инди-игра года. Инди-игра года, да. Да, короче, вот можно... За котиков играть, за кошечек. Стрей называется, по-моему. Стрей, да. Стрей. Как бродяги, как бы, Да. про кошек. Кошечка прикольненькая, ходит там. Видимо, ее там какие-то роботы гоняют. Скоро будет запрещено, наверное, все-таки в мире всяких вот этих кошечек бездомных. Их будут просто валить просто. И все. Да, человечность очень воспитывать. Да, Животных любить. Вообще очень хорошая игра, очень добрая, очень. Да, четко. Короче, вот всем, ребят, рекомендую. В общем, парни попросил, когда будет двушка такая, мне первым делом. Первым делом. А сколько она, кстати, стоит? Может, она недорого стоит? 4100 рублей. Видите, 4 рубаса стоит. Но лучше подождать, короче. Пока у меня вот есть интерактивные игры. Все, ребят, это было за кадром, как бы. Еще раз всем пока. Вот, ребята, у них несколько уже филиалов. Покупайте игрушки, меняйтесь, обменивайтесь, коллекционные издания и прочее десятое. У них есть все, Телеграм. Ну, еще что есть? Телеграм. Телега, Инстаграм. Я в инсте не сижу. Все, телега, Инстаграм, Ватсап, все вот тут вот будет внизу. Мне парни сейчас Ватсапом скинут, наверное, что-нибудь, чтобы я туда прикрепил все эти контакты. Ну все, я попер. А, ну да, вот их реклама, вот их QR-код. Поставим. Ну все. В общем, парни, смотрите, я купил игрушку для того, чтобы на русском языке поиграть. Но так как она закрыта и написано локализованная речь будет добавлена в будущем обновлении. Поэтому эта игра нифига не на русском языке. Хотя тут написано полностью на русском. Так что придется вам ее назад принять.